тоже. Это сон! Ущипните меня! С удовольствием. Я не просил за зад. А за что же еще? В следующий раз буду уточнять. Боже! Ник, Ник, слушай, помоги мне. Помнишь, что девушка, что меня спасла? Не могу ее забыть. Она мне сделала искусственное дыхание. Это восхитительно. И теперь я должен ее найти. Я вчера так надрался, что... Кто это? Бог услышал нас, Джей. 12 прекраснейших созданий на свете. И я поделюсь. Я не жадный. Можешь выбрать двух. Нет. Нет, Ник, та девчонка была лучше. Несравненно. Я ее найду. Та лучше. Лучше. Здравствуй. Кто ты такой? Я Ник Рагони, и в мире нет парня счастливее меня. А я Инга, и рада с тобой познакомиться. А откуда вы такие? Из Швеции летели на Гавайи. Там проводится конкурс на лучший загар. Но какой-то псих сбил наш вертолет. Нам пришлось садиться на воду. Я думал, так бывает лишь в раю после смерти. Хорошо, что мы попали на корабль голубых. Страшно подумать, как бы нам мешали мужчины. Ведь нам надо работать над качеством загара. Да, ты права. Класс, что я голубой. Я мега-голубой. Голубее не бывает. Я темно-синий. Отлично. Можете меня не стесняться и снять купальники. А хотите, я вам помогу? Я буду наносить масло для загара и нежные лосьоны на ваши спелые формы. И вам не придется волноваться. Ведь я голубой! Я голубой! Я мега-голубой! Да, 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 милая, я почти закончил. Так. Очень хорошо, девочка. Сейчас. Я кончил. Так, займемся спинкой. Ну, впервые я понял, что я голубой в лагере скаутов, когда мне было лет 12. Мне нравилось повязывать косынку, и все остальное мне казалось отвратительным, кроме разве что купаний. Вам хорошо со мной, девочки? Да, они. А мне с вами просто здорово. Готово? Следующее. Может, ты, Урсула? По второму заходу? Ножки совсем подсохли. Сейчас мы их... Что вам нужно? А это что такое? У меня встал на того парня. Нет, ты не голубой. Я Соня, тренер этих дам. Что? Тихо, пока они готовятся к конкурсу, я не допущу, чтобы твой черенок делал стойку на их попки. Отпусти меня, тренер по загару. Это же гей-клуб. Если я не захочу, я не уйду отсюда. И ты мне не помешаешь. Соня, дохлый номер.